Ребята, всем привет! Это я, Диана, и простите, что я так давно уже не выпускала новые ролики. Ведь я сейчас нахожусь не дома, а на море. Ребята, да-да, вы дождались видео на море, и поэтому ставьте лайк, если хотите, чтобы я еще снимала. Не хотите, то ставьте дизлайк, я сейчас иду в день. Да, тут у нас куча детей и так далее. Поэтому ставьте лайк, если вы хотите, чтобы я снимала еще видео не одна, а с друзьями с моря. И снимала ролики прямо на море. Поэтому ставьте лайки обязательно. Вот, и не обращайте внимания на посторонние звуки. Просто я сейчас нахожусь не дома, и здесь я не одна, а куча людей, которые точно так же отдыхают. Поэтому, ребят, обязательно ставьте лайк, подписывайтесь на канал. Я на море. Пока-пока.